здесь будет комплекс торговый, который, ну, как бы должен перепрыгнуть ваши рынки, потому что условия на рынках не ахти, это точно. Это будет двухэтажный комплекс, 25 тысяч квадратов, полностью с инфраструктурой, значит, эскалаторы, условия для людей будут созданы максимальные, потому что подводится вода, центральная газ. Вот. То есть заезды будут Стоянка приблизительно на 1200 машин Торговых мест будет около 1000 Это торговое место 3 на 6 Два этажа вот. Но это был опрос сделан на рынке В течение двух лет И вот отработали такую ситуацию Ну что, будет Пункты питания Ну то есть все как положено Центр должен будет называться Уже зарегистрировали Европу